Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 55 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Мы работаем в прямом эфире, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Для вас один клик – это, возможно, ничего, а для нас это огромная помощь и поддержка. Ну и, наконец, поддержать также телеканал АТР. Вы можете, подписавшись на наш сайт atr.ua и на наш Patreon, адрес которого вы видите сейчас на ваших экранах. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студії. Дмитро Воронков, політолог, керівник інтернет-спільноти України в ЄС, кандидат в народний депутат України у 2019 році. Вітаю вас, пане Дмитро. Здравствуйте. Наш эфир предлагаю начать со следующих новостей. Во время визита в Соединенные Штаты Америки для участия в Генеральной Ассамблее ООН президент Украины Зеленский консолидирует международную поддержку для противодействия российской агрессии. Красной нитью участие президента в Генеральной Ассамблее и переговоров на всех уровнях будет тема Крыма. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот его цитата. Це дуже принципово. По-перше, ми успішно запустили Кримську платформу. По-друге, Крим є питанням номер 1 для нашої держави та дипломатії. Буде непроста розмова з генеральним секретарем ООН на цю тему, адже ми хочемо бачити більшу залученість ООН до питань Криму. Президент їде до Нью-Йорка з чіткою метою – консолідувати ще більшу підтримку світу для України. Це стосується питань протидії російської агресії, залучення інвестицій до України, боротьби з пандемією COVID-19. Также Кулеба заявил, что представители ООН проигнорировали участие в инаугурационном саммите Крымской платформы по политическим мотивам, и в связи с этим он обвинил организацию в защите интересов России, которая нарушает, собственно, международное право. Вот его цитата. Ми будемо говорити з керівництвом організації про неприпустимість такого ставлення, адже ключовим завданням ООН є саме підтримка миру і безпеки. Коли ми бачимо участь таких організацій, як Рада Європи, як НАТО, як ГУАМ у саміті Кримської платформи, а ООН свідомо цей захід ігнорує, то це говорить нам і про стан справ у самій організації, і про розуміння ним своєї ролі і місії у світі. Це неправильне розуміння, яке ми будемо міняти, тому що потрібно захищати принципи, а не интересы окремых держав. Пане Дмитро, можно сказать, что глава украинского внешнеполитического ведомства уже добрался и до ООН, потому что до этого говорили и про Европейский Союз, и про НАТО, что доверия, к сожалению, к словам о поддержке и обеспокоенности у Украины и у Киева уже нет. И вот сейчас Кулеба говорит о том, что ООН проигнорировала инаугурационный саммит Крымской платформы, и что свидетельствует о том, что она защищает, возможно, в какой-то степени интересы России. А по праву так говорить? Справедливо? Ну, однозначно, что какое-то российское лобби там присутствует, это безусловно. Я бы, кстати, напомнил, что даже вот если брать Меркель перед запуском первого саммита, я думаю, она не случайно приехала за день до открытия саммита. То есть я думаю, что определенные какие-то на высшем уровне разговоры и, скажем так, обсуждение повестки дня, вот примерно, которое предстояло на Крымской платформе, все-таки было. Ну и опять же, я уже не раз говорил, что сама система ООН, на мой взгляд, она требует реформирования, ее устав, то есть она не является уже эффективной структурой. Тем более, если мы возьмем, допустим, Совет Безопасности ООН, то Россия там как является постоянным членом. И для того, чтобы принимать какие-то решения обязательные, то для этого нужно согласие, голос каждого постоянного, всех 5 постоянных членов организации. Да. Естественно, Россия против себя голосовать не будет. Конечно. И получается, она элементарно может блокировать любые инициативы ООН. Поэтому тут нужно все-таки, я думаю, начинать с того, что нужно пересматривать саму вот эту механизм. А есть такие механизмы лишения России права вето?
Нет. Из-за того, что она появляется постоянным членом, то она может только воздержаться, или она может этим правом воспользоваться, правом вето. Если говорить не те декларации, не те резолюции, которые принимает ООН, ну, не в рамках, я имею в виду, Совбеза, то они же юридически они не являются обязательными к выполнению. Рекомендательные, да. Да, они носят рекомендательный характер, поэтому, честно говоря, я не вижу ООН как какой-то инструмент, который мог бы повлиять на процесс деоккупации. То есть как инструмент влияния на Россию достаточно слабый, причем, как я уже говорю, что там ряд есть западных стран, которые все-таки у которых сильное российское лобби внутри. Пане Дмитро, я предлагаю підключити к нашій бесіді Віталія Сташука, народного депутата України 8-го скликання. Він зараз нас чує. Пане Виталию, витаем вас. Селям алейкум. Доброго дня. Да. Сегодня мы видим, как страна-агрессор, Россия, ее представители находятся в вот таких международных организациях, как Совет Европы, Парламентская ассамблея Совета Европы, Организация Объединенных Наций. Вот только что мы с гостем говорили о том, что она имеет право вето в Совете Безопасности и ООН, и при этом она ведет себя как террористическое государство. Достаточно просто посмотреть на то, что произошло недавно на территории временно оккупированного полуострова с содержанием первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа и других наших соотечественников. Почему так происходит? И есть ли сегодня действительно механизмы у мирового сообщества, цивилизационного мира каким-то образом вернуть Россию в международное правовое поле? Ви знаєте, це вже не нова дискусія, яка стосується того, наскільки нині міжнародні організації спроможні виконувати задекларовані ними завдання. І в цьому плані ситуація в ООН не є винятком. На жаль, ми маємо ситуацію, коли країна, постійний член Ради безпеки ООН, по суті, є агресором, окупантом. І це унеможливлює використання ООН як гаранту захисту територіальної цілісності країни, яка стала жертвою агресії. Але це не означає, що треба повністю ігнорувати цю міжнародну організацію як платформа, як місце, де, можливо, потрібно і необхідно озвучувати свою позицію. ООН своє значення зберігає, на моє переконання. І тому дуже важливо, щоб позиція України була доведена, донесена, почута. І треба використовувати всі ті можливості, які є на сьогодні, незважаючи на їх обмежений вплив на такі країни, як Росія. А какие это возможности? Раскройте, пожалуйста. А я вам скажу, що, звичайно, більше це питання того, що називають інформаційне протистояння, тому що, на жаль, для світу, для нас, для українців, для кримських татар ситуація зрозуміла, ясна, а для багатьох людей, мешканців інших країн все не так однозначно. Їм видається, що не так все просто в Криму. Є точка зору, яка всіляко стимулюється Росією про те, що ніякої окупації нібито немає. Тому бути важливою стороною в цьому інформаційному протистоянні – це так само важливо. І залишати такий майданчик, як ООН, тільки для того, щоб Росія там просувала своє бачення, свої наративи, неприпустимо ні з яких обставин. Вот Кулеба говорит о том, что в рамках Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций переговоров и выступления красной нитью для участия президента и на этих переговорах будет тема Крыма. Также Кулеба говорит о том, что у них будет непростой разговор с генсеком ООН Антонио Гутерришем. Что это означает? Я думаю, що останні події, скажімо, починаючи від арештів активістів Меджлісу, про які ви вже згадували, і завершуючи тим, що в Росії називають виборами в Государственну Думу, теж заходи, які відбулись і на території тимчасово окупованого Криму, я думаю, що дуже правильно буде, якщо президент і наші дипломати піднімуть питання про невизнання нової Російської Державної Думи, сформованої за рахунок такого голосування. Я не готовий переконувати всіх, що ми досягнемо такого 100% для нас результату, але роботу цю потрібно проводити, і будь-яка позиція, яка відсовує нас від роботи на цьому полі, вона грає на користь Росії. У Росії одне з завдань – це максимально швидко
легалізувати, легітимізувати цю окупацію, яка існує на сьогодні в Криму. І наше завдання всілякими способами цьому протистояти. І Генеральна асамблея ООН – це те місце, де ці завдання можуть бути вирішені. Дякую вам дуже, пане Віталію. Чухсалоно, що наше время і підключились к нам в ефір. Віталій Сташук, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Давайте попробуем смоделировать. Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций, президент Украины выступает с трибуны ООН, непременно вспоминает и говорит о том, что происходит на территории оккупированного Крыма и Донбасса. А что дальше? Вот каких конкретных, возможно, действий мы сможем увидеть в результате этого спича, в результате этих переговоров? Или же это останется вот только на уровне декларативном? Ну, на данный момент я бы не ожидал, что прям будет какой-то прогресс. Скорее всего, мы увидим очередную какую-то резолюцию, которая будет подчеркивать вот эту поддержку международную территориальной целостности Украины. И максимум, наверное, возможно, будет какой-то конкретика какая-то появится в рамках декларации, которая была подписана на Крымском саммите, на Крымской платформе. То есть, в частности, я имею в виду речь о защите Азово-Черноморского региона, там, совместного патрулирования, что, кстати, абсолютно правильная инициатива, потому что Россия в целях там, шантажа, она вполне может как рычаг использовать, блокировать передвижение судоходства украинского, там, коммерческих каких-то рейсов. Вот, наверное, больше я бы не ожидал какого-то более сильного прогресса. И что касается Крыма, то я думаю, что это, к сожалению, абсолютно верно. Я считаю, что нужно эту тему поднимать, она должна быть все время на повестке дня. Но стоит признать, что очень много времени упущено на самом деле. И на какое-то время у нас в информационном пространстве, в общем, тема Крыма, она была как-то замята. Почему Россия и, скажем так, взбесилась, когда появилась эта идея саммита Крымской платформы, потому что они поняли, что Крым снова возвращается в информационное поле. В Кремле наверняка ожидали, что это так можно спустить на тормозах со временем, и эта тема просто сама по себе погибнет. Но при этом Кулеба прав в том плане, что представителей Организации Объединенных Наций на Крымской платформе не было. А как вы думаете, почему? Действительно ли здесь есть элемент защиты интересов России? Я думаю, что если учитывать совместный коммерческий интерес по Северному потоку между Берлином и Москвой, однозначно он есть, и мы должны учитывать, что какое политическое влияние имеет Меркель в Европе. То есть, поэтому я думаю, что прежде всего вот вокруг этой темы все крутится, потому что, скажем так, никто не хочет особо ссориться с Россией. Вот, и делается это через Берлин, как посредника, имеющего сильное влияние в Европе, в европейских странах. Ну, разве вот такая политика умиротворения, скажем, агрессора не открывает ли ящик Пандоры? Не дает ли карт-бланш Путину идти дальше? Не вдохновляет ли на еще более агрессивные действия? Как пример можно вспомнить Грузию, 2008 год, когда Запад отреагировал довольно инфантильно, как говорят многие политические аналитики, и это, собственно, дало карт-бланш Путину идти дальше и в 2014 году оккупировать Крым и начать войну на востоке Украины. Вот такая нынешняя политика умиротворения не может ли заставить Россию и вдохновить Россию пойти дальше? Ну, я бы сказал, что такая политика уже давно его вдохновила. Потому что вот стоит признать такие факты, что длительное время санкционный режим против России со стороны Запада, он не усиливается. То есть это можно считать в каком-то плане его своего рода победой, потому что он остановил вот это наращивание этого санкционного давления. Поэтому, и опять же, хороший пример, Северный поток, против которого очень многие сопротивлялись, да, но все равно этот треугольник, я имею в виду США, Берлин и Россия, они нашли консенсус, и он продавил все равно эту идею. То есть, поэтому, получается, все эти шаги,
они пока что успехом для него увенчались, естественно, это все вдохновляет. Поэтому, я опять же, я не говорю о каком-то военном там интервенции какой-то, нет. Я имею в виду вот больше дипломатические какие-то хитрости, какие-то вот такие вот проекты коммерческие, экономические. В этом плане, да. И, к сожалению, он абсолютно никак, скажем так, не игнорит любые вот эти вот наши инициативы, так же, как и первичные санкции. Поэтому видно, что там в себе уверены, и я так понимаю, что политика рассчитана взять на измор. Что рано или поздно все от этого конфликта устанут. От него и так уже устали, но и поэтому приходится подкидывать дров, да, и такие мероприятия, как вот эти псевдовыборы в Крыму, они, в общем, являются этими дровами и возвращают на поверхность вот это все обсуждение. К выборам мы еще вернемся. Я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру Марію Авдеєву, директора дослідження Європейської експертної асоціації, експерта з інформаційної безпеки. Пані Марія, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас. Рада бачити. Пани Мария, министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сказал, что красной нитью участия президента в Генеральной Ассамблее ООН и переговоров на всех уровнях будет тема Крыма, и что беседа с генсеком ООН Антонио Гутерришем будет довольно непростой. Как нам это понимать? Что это означает? Я хочу сказать, что успешно очень прошла Крымская платформа для Украины. Это признали все участники, и было представительство на очень высоком уровне. И опасения были такие, когда после ее завершения, о том, что это было таким мероприятием одного дня для того, чтобы такая хорошая очень пиар-компания, рекламная акция, и вот как она будет продолжаться. И тогда многие говорили о том, что ее необходимо продолжать, необходимо те вопросы, которые были подняты, дальше артикулировать для того, чтобы сделать Крымскую платформу такой площадкой, на основании которой будет развиваться в первую очередь вопрос, касающийся того, что деоккупации Крыма и деоккупации Донбасса. И вот те вопросы, которые были подняты на Крымской платформе, это вопрос правами человека, вопрос возвращения украинского контроля над Крымом, вопросы безопасности. Мне кажется, что участие Зеленского в саммите ООН, в Ассамблее, и то, что будет возможность снова поднять эти вопросы на очень высокий уровень, это очень хорошая площадка и очень хорошая возможность для того, чтобы Крымская платформа не стала событием одного дня, а то, чтобы она дальше продолжала жить, и то, чтобы дальше те вопросы, которые там обсуждались, они поддерживались и артикулировались. И, конечно, здесь будет и экспертная поддержка, то есть если это поднимет президент на самом высоком уровне, то эксперты будет намного проще продвигать те вопросы, которые нужны и важны для Украины. Да, но, безусловно, декларация и артикуляция того, что происходит на территории Крыма на таком высоком уровне, очень важна с информационной точки зрения, но в какие конкретные действия со стороны наших западных партнеров и, в частности, ООН может это вылиться? Может ли? ООН — это такая международная площадка. Тут ваши предыдущие спикеры об этом много говорили. Это большое, в общем, там присутствуют все государства, и они могут постоянно говорить о том, какие вопросы для них нужны. Для Украины очень важно то, что украинский вопрос будет первым в этой повестке. Вы, наверное, это обсуждали раньше в студии, что Россия трижды пыталась этот вопрос снять с повестки. Вопрос как раз оккупированных территорий. И российская дезинформация в течение всего этого времени, с момента оккупации Крыма в 2014 году, направлена на то, чтобы разделить вопрос Донбасса и Крыма. И там два основных таких нарратива. Первый нарратив по Донбассу о том, что это якобы гражданская война, и мы не имеем к этому отношения. При этом другой рукой раздаются там российские паспорта, и участвуют в голосовании жители Донецка и Луганска. А с другой стороны продвигается нарратив о том, что Крым — это решенный вопрос, мы больше к нему не возвращаемся, это дело уже закончено, и вообще здесь нечего обсуждать. И вот для того, чтобы показать всем, что здесь есть что обсуждать, что это вопрос совершенно не закрытый, и Украина вернет рано или поздно контроль на территории Крыма, и нужны как раз какие площадки для того, чтобы постоянно об этом говорить. И голосование в ООН, которое было, то есть которое состоялось по включению вопроса Украины как раз в повестку, оно об этом и говорит, что это важно, потому что всего 11 стран
стран проголосовали против. Это ожидаемые страны, в том числе там Беларусь и Армения, которые, в принципе, и не могли проголосовать по-другому. Но в целом это показывает, то есть Украина имеет международную поддержку, и мы постоянно будем этот вопрос артикулировать, и в ходе уже личных встреч, двухсторонних отношений будут решаться конкретные вопросы, в том числе, вот я, например, вижу очень большую перспективу по сотрудничеству для Украины в области безопасности с Польшей, Литвой, Латвией, Эстонией, то есть те странами, которые знают, что такое российская оккупация, российская агрессия, и которые могут вместе выстраивать общую политику безопасности. Как раз Латвия и Литва там, кажется, присутствуют на самом высоком уровне. То есть, возможно, какое-то создание какой-то новой коалиции? У нас уже есть формат Люблинского треугольника, то есть, возможно, это в формате Люблинского треугольника дальше продвижение вопросов по противодействию гибридным угрозам, по противодействию агрессии в области безопасности. Возможно, это какие-то двухсторонние отношения. Вы видите, что сейчас происходит в Польше. То есть Польша на себе как раз чувствуют вот эти гибридные вызовы, которые Россия через Беларусь на нее, то есть конкретные акты агрессии, вот то, что вчера, например, произошло с телами, которые были найдены на границе, это далеко не первая, не последняя ситуация, там будет развиваться эта вся история. Поэтому те страны, которые непосредственно граничат с Россией, конечно, они для нас самые ближайшие партнеры должны быть, и мы должны с ними точечно и в общем, целенаправленно развивать отношения. Но ведь с другой стороны, понятно, что те страны, которые вы озвучили выше, Польша, страны Восточной Европы, они знают на себе и на своем горьком опыте, что такое Россия, и почувствовали российский сапог у себя на территории. Но если мы говорим об Организации Объединенных Наций, которая после Второй мировой войны была создана для защиты мира и безопасности, то, что сейчас происходит, и вот исключительное высказывание недовольства, слова поддержки и так далее, не дискредитирует ли эту организацию как ту, которая должна, в принципе, защищать мир и безопасность? Вопрос о том, насколько ООН орган, который может на что-то влиять и реально принимать какие-то решения, которые гарантируют безопасность, уже стоит давно, и, скорее всего, ООН этого статуса больше не имеет. Но, с другой стороны, такие международные организации, их роль очень важна в том, что это, как я уже говорила, площадка для выражения мнения, донесения своего мнения до каждой страны-члена. И страны-члены, они там голосуют, и они выражают свое отношение также посредством голосования. И если страна проголосовала за то, что вопрос Украины включен в повестку, то мы должны это использовать, и мы должны украинскую повестку максимально доставить точечно и максимально всем показать, какие конкретно для этих стран угроза той ситуации, которая сейчас в Украине, и от того, каким образом безопасность Украины может повысить и безопасность других стран Европы и вообще в мире. Да, а как бы вы это объяснили? Вот какие аргументы бы вы привели нашим западным партнерам в вопросе безопасности? Украина с 2014 года выполняет такую своеобразную функцию защиты других европейских стран. Россия постоянно говорит о том, что это территория ее приоритетного влияния, и Путин хочет сохранить свой контроль над территорией Украины. И если Украина сдастся, если Украина перестанет сопротивляться, следующими будут другие страны. И Польша, например, очень хорошо это понимает. И Польша говорит о том, что выстраивание отношений с Украиной постоянных и выстраивание дружественных отношений и совместное противодействие российской угрозе — это коренной, то есть основополагающий национальный интерес Польши. Поэтому страны Европы, Западной Европы, так скажем, старой Европы, которые считают возможно, что они находятся в безопасности, они очень четко должны понять, что они не находятся в безопасности. И после того, как, если вдруг случится, что Россия каким-то образом продвинется в Украине, перейдет к другим границам, к западным границам, то следующими жертвами российской агрессии станут они. И здесь надо показывать на конкретных примерах, постоянно о них говорить. То есть европейцы очень хорошо понимают конкретные факты. То есть приводить, у нас большая работа, я знаю, ведется на уровне Министерства реинтеграции и
других министерств по сбору конкретных фактов. Вот конкретные факты надо показывать и демонстрировать на конкретных случаях, в чем была агрессия России, как она выражалась и каким образом это угрожает странам Европы. США, Британия это и так прекрасно понимают. Вы все помните последний проход Дефендера возле Крыма, чем он закончился, обстрелами вокруг или там вслед. Но в любом случае мы стояли фактически на пороге вооруженного противостояния в Черном море. Вот сейчас в Украине завтра стартуют новые учения. И там будет 11 стран-членов НАТО, объединенных зусилля. Каким образом Россия будет на эти учения реагировать? Будут ли там какие-то возникать ситуации провокационные? Ну, посмотрим. То есть это тоже совпадает по времени как раз с Генассамблеей. Дякую вам дуже, пані Марія. Чухсагу, что нашли время и подключились к нам в эфир. Мария Авдеева была с нами на прямой связи, директор досліджень Європейської експертної асоціації, експерт з інформаційної безпеки. Пане Дмитро, вы упоминали выборы в Государственную Думу РФ. Я предлагаю продолжить, остановиться на этой теме и продолжить обсуждение. Выборы в России происходили с многочисленными нарушениями. Европейский Союз никогда не признает их результаты в аннексированном Крыму. А об этом на брифинге сообщил представитель Еврокомиссии Петер Стану. Он сказал следующее, цитирую: «ЕС верит в важность свободных и честных выборов, где бы они ни происходили. В течение последних нескольких дней мы видели, что выборы в Госдуму и региональные выборы проходили в атмосфере запугивания критиков и независимых голосов, без признанных международных наблюдателей. Мы приняли к сведению информацию надежных источников, которые сообщили о ряде серьезных нарушениях во время голосования. Перед выборами оказывалось большое давление на оппозицию, гражданское общество, активистов, правозащитников. Все это делают, чтобы заставить молчать любые голоса с критикой». Также в Министерстве иностранных дел Украины прокомментировали заявление России о якобы международных наблюдателей, которые участвуют в незаконных выборах в Государственную Думу РФ на оккупированных территориях. Давайте послушаем цитату МИДа. Росія видає бажане за дійсне, називаючи кількох маргінальних політиків міжнародними спостерігачами на виборах в Криму. Іноземні уряди чітко заявили, що не визнаватимуть підсумків російського голосування на тимчасово окупованих територіях України. Жодних підстав ставити під сумнів консолідовану міжнародну позицію щодо Криму немає. Розглядаємо приїзд агентів російського впливу на Кримський півострів як їхню приватну ініціативу. Вони нікого не представляють, окрім себе. Ця поїздка жодним чином не легітимізує незаконний виборчий процес. Также представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Алексей Арестович отметил, что ответственность местных жителей Крыма и Донбасса за участие в выборах в Госдуму, проходивших последние 3 дня, будет зависеть от уровня их вовлеченности в эти выборы. Вот его цитата. Тут не треба всіх одним миром мазати, тут треба дивитися в кожній окремій ситуації. Є люди, які змушені це робити, щоб не залишитися без роботи. Ті ж самі бюджетники, яких ставлять на окупованих територіях в дуже жорстке становище. Не голосуєш, ти без роботи, а можливо тебе ще будуть переслідувати. Є люди, які добровільно взяли і пішли. Я повністю впевнений, що прості люди не постраждають. Постраждають у першу чергу ті, хто ухвалювали відповідні рішення і виступали пособниками окупантів, тобто брали активну і свідому участь в організації антиукраїнської діяльності, порушення українського та міжнародного законодавств і сприяли діяльності окупанта. Также представитель Украины в ТКГ Сергей Гармаш заявил, что российская политика в отношении Донбасса не предусматривает интеграции оккупированных территорий к России. Вот его цитата. Можна вже вводити новий термін «гібридна анексія». Якщо до цього часу ми використовували слово «окупація», то зараз це гібридна анексія, оскільки дійсно вже повністю залучаються і в економічний, і в політичний процеси мешканці цих територій. Действительно, можем ли мы говорить о том, что паспортизация, которую осуществляет Россия на востоке Украины, может привести к инкорпорации этой территории в ее состав? Я думаю, что если бы такие планы в Кремле были, то наряду с Крымом Донбасс уже давно был бы в составе России. Угу. На самом Всем деле... это не нужно. Абсолютно. Я думаю, Кремлю это не нужно. Если Крым, понятно, по каким причинам, да, то Донбасс не нужен, тем более уже в таком состоянии, с разрушенной экономикой и так далее. Там очень нужно много вкладывать, чтобы все устанавливать. Нынешний статус-кво устраивает Россию, на ваш взгляд?
он ей в таком виде Донбасс ей нужен, потому что это Донбасс используется как раз как ниточка, за которую можно дергать, пытаться давить как-то на Киев, на украинскую политику и на позицию и решения украинских властей. То есть в составе, что касается самой выдачи паспортов, то я бы отметил две вещи. Во-первых, с учетом того, что были выборы в Думу, да, и рейтинг Единой России, он, в общем-то, с каждым годом все ниже и ниже, поэтому есть необходимость, скажем так, в дополнительном электоральном ресурсе, послушном, который будет голосовать так, как нужно. Естественно, проводить вот такую политику наиболее удобно как раз на оккупированной территории, то есть на Донбассе. И второй нюанс. Кремлю нужно как-то поддерживать вот той части населения, которые, в общем, являются пророссийские, которые считают, что они будут в России и так далее. Им нужно выдерживать вот эту идеологию и давать людям надежду. И вот в виде паспортов, и что они принимают участие якобы в выборах, российских выборах, создает тем жителям, которые, в общем, являются по-российски настроены, надежду, что они все-таки, как Крым, рано или поздно войдут в состав России. То есть это обманка, на мой взгляд, которую просто успешно использует Кремль. Ну а стратегически Кремль может произвести такую операцию по инкорпорации и сказать, что вот там же наши граждане, россияне, может, мы будем их защищать? Также может, как это, впрочем, как в и с статье Крымом. Путина было прописано. Абсолютно легко. И, понимаете, здесь получается такой небольшой правовой аспект, есть, что касается паспортизация в Крыму, например, она усложнила процесс, автоматически усложняет процесс его деоккупации, даже если, скажем так, Россия не будет сопротивляться. Потому что теперь там юридически живут как бы уже гражданины России, потому что они с паспортами России. И плюс еще много россиян переехало уже туда жить, как бы в сам Крым. То есть смысл как раз создать эту иллюзорную присутствие иллюзорной нации, как россиян, как нации на их территории. Демографическую ситуацию они пытаются заменить. Да, плюс идеологическая работа идет, и все. И то же самое и с Донбассом. То есть при желании это, конечно, уже давно сделали. Но, опять же, я подчеркиваю, что им это не нужно, и сейчас, я бы сказал, уже это даже поздно, потому что тогда, в общем, Россия просто признает, что она имеет какое-то присутствие, влияние на самом оккупированном Донбассе. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Игоря Эйдмана, российского публициста и социолога. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Игорю, витаем вас. Салям алейкум, здравствуйте. Здравствуйте. Да. Как вы считаете, почему для России было настолько важным вести жителей ОРДЛО на выборы в Государственную Думу? Там они задействовали 12 поездов, свыше 100 автобусов и так далее. Это что, для подъема рейтинга Единой России или же более далеко какие-то идущие планы в виде, например, аннексии, инкорпорации Донбасса в состав РФ? Я думаю, тут есть и то, и другое. Есть и как чисто практическая задача, побольше с их помощью накидать голосов в пользу Единой России. И есть и такая пропагандистская задача продемонстрировать всему миру, и прежде всего россиянам, что, и, конечно же, жителям вот этих пиратских так называемых республик, то есть оккупированных территорий, продемонстрировать жителям оккупированных территорий, что они часть большой России, что они, не сами по себе, а как бы такие, по сути, россияне, участники большой российской политики, которые участвуют в том числе и в выборах, в определении государственной власти в России. Так что я думаю, и тот, и другой фактор имел место. Но вы наверняка следите пристально за социологической ситуацией на выборах в Государственную Думу РФ. Как в этом году сложилась явка? Вообще, выборы в РФ — это день сурка. Каждый раз и каждый год примерно одно и то же. Все оппозиционеры говорят, что никаких выборов не будет, все будет фальсифицировано, и Единая Россия все равно нарисует большинство, но потом в большинстве все-таки пытаются как-то участвовать в выборах или, по крайней мере, влиять на их исход. И в конце концов все равно ничего из этого не получается. А получается только то, что опять Единая Россия рисует
абсолютное большинство, и ровно то же самое произошло и сейчас. Особой интриги даже не было. Интрига была только в крупных городах, где власти просто прибегли к абсолютно таким бандитским методам фальсификации. Например, в Москве, где были по мажоритарным округам, ждали представители такой, скажем, конечно, оппозиции громко сказано, но, скажем, такие не очень удобные для «Единой России» кандидаты, то они в результате победили в офлайн голосовании. Но у властей было припрятано такое супероружие, которое они в ночью задействовали, так называемое дистанционное электронное голосование, которое они просто элементарно нарисовали в пользу кандидатов «Единой России». И ни один оппозиционный кандидат не прошел в результате. Прошли сплошные единороссы, сплошные ставленники власти, те, на кого власть ставила. Да? А все кандидаты так называемого умного голосования, это проект Навального и его друзей, все они в результате вот этой фальсификации ночной, они все потеряли шансы быть избранными, хотя до этого шли первыми, пока считали только офлайн голоса. В общем, ничего нового. Абсолютно, да. А вот еще что хотел спросить. На прошлой неделе Европейский парламент принял довольно жесткий доклад с призывом не признавать результаты выборов в Государственную Думу РФ. И там в этом докладе они режим России называют стагнирующей авторитарной клептократией. Вот насколько, на ваш взгляд, этот доклад действительно жесткий и сильный? И как вы думаете, будет ли все-таки Европейский парламент не признавать эти результаты выборов? Что это может значить? Нет, это все как бы хорошо, это красивые слова. Я думаю, что Европарламент примет резолюции соответствующие примерно теми же словами. Но на выходе это мало что изменит. Потому что, к сожалению, не Европарламент определяет политику государств, которые входят в Евросоюз, прежде всего национальные лидеры, да, и какие-то структуры Евросоюза исполнительные. То есть это не значит, что они примут такую резолюцию, и власти, например, Германии или Франции перестанут воспринимать российскую власть как законную, перестанут вести с ней переговоры, перестанут с ней о чем-то договариваться, перестанут какие-то свои проекты строить, типа газа Северного потока, Газпрома. Все это как бы не значит ничего, кроме морального суждения. И вот дальше морального суждения, боюсь, и в этот раз власти Евросоюза, страны Евросоюза не пойдут. Ну, если проследить хронологию событий за последний месяц-два, то мы видим, что на избирательные участки не пустили независимых представителей международных структур. Мы видим, что Россия отказывается продлевать мандат миссии ОБСЕ на востоке Украины. Мы видим такие заявления Александра Лукашенко, который говорит о том, что на украино-белорусских границах будет размещать зенитно-ракетные комплексы РФ С-400 «Триумф» и будет закупать у России вооружение на сумму 1 миллиард долларов. Мы видим обострение ситуации на востоке Украины, учения масштабные в Крыму и так далее. Вот к чему это все ведет, и вместе с этим постоянные срывы всех переговоров в трехсторонней контактной группе в Минске. Какова стратегическая цель, на ваш взгляд, России сегодня? Ну, я думаю, что такой стратегической цели у российских властей как таковой нет. Это просто стратегическая цель, она предполагает, да, что люди, которые выдвигают, некие разумные люди, которые видят будущее, понимают последствия своих действий, а власти в России отнюдь не такие разумные люди, и никаких у них таких четко определенных стратегических целей нет. У них есть некие мечтания, имперские бредни и фантазии с одной стороны, и есть такие фобии, прежде всего антиамериканизм, антизападничество, антиевропейство. И с одной стороны, боятся реально, прежде всего, американцев, но и Запада в целом, как считают, некой чужеродной средой, врагами, которые
мечтают, значит, снять или свергнуть, да, путинскую комарилию, что, к сожалению, не так, да. Хорошо бы, не так, но не так. Вот. И с одной стороны, с другой стороны, они вот мечтают о неком имперском реванше, о том, Путин, по крайней мере, о том, что он войдет в историю России, как там вторая Екатерина II, про которую он говорил, что она там собирательница земель была, вот что-то в этом роде, да. И, в общем, все эти фантазии и бредни, это, конечно, не стратегические цели, выверенные и четко определенные, но, тем не менее, они реально управляют действиями российских властей, их судорожными попытками, да, что-то такое доказать Западу, как-то так на него наехать и попытаться какими-то силовыми методами заставить себя уважать. Тут еще помимо этих как бы фантазий, да, есть еще и практика, такая практика питерской подворотни или практика лихих 90-х в Питере, бандитского Петербурга, которая привычна для Путина и его компании. Они с этой точки зрения, с точки зрения их опыта, да, тогдашнего, только люди уважают только силу, и только насилием можно чего-то добиться, а не переговорами, не компромиссами. Вот они и пытаются всюду демонстрировать какую-то свою такую брутальность, бить первыми, о чем говорил сам Путин. Вот. То есть вот все это, в общем-то, легко объяснимо с этой точки зрения. Но при этом мы видим, как западные страны все-таки ведут политику умиротворения агрессора. Разве они не видят того, что вы сейчас сказали выше? Да, дело в том, что у них нету, как они считают, альтернативы. Понимаете, ситуация в чем заключается? В том, что существует некое государство, да, которое занимает 1/6 часть суши, там сейчас чуть поменьше, может, 1/7, ну неважно, огромное государство с ядерным оружием. У него в этом государстве власти там преступники, бандиты. Это все знают. Но так как никто понятно, воевать с этим государством никто не собирается. В отличие от этого, может, Путину кажется, что его так собираются свергать или что с Россией собирается воевать, но никто реально на Западе это просто невозможно, потому что они не по этим гайкам, не по военной не. Это они, у них другие жизненные принципы да и практики. Для них там жизнь человека — это приоритет, и никто рисковать не будет жизнями тысячи людей на войне ради каких-то геополитических самых справедливых или политических целей. Поэтому раз воевать с ними нельзя, и деться никуда это государство не может, значит, рассуждают западные лидеры, с ним как-то надо договариваться, как-то минимизировать тот вред и ту угрозу, которую это вот государство, захваченное бандитами, представляет для всего мира, в том числе для окружающих. И вот в рамках этой задачи, как минимизировать этот вред, они и действуют. Как они пытаются делать? Как-то заболтать, значит, Путина, вызвать его на какие-то переговоры, что-то ему немножко его увещевать, чтобы он там отвел войска, например, и чтобы он не шел на какие-то большие нарезки обострения военных действий против Украины, например. Вот они в рамках вот этих, как они считают, реалистических целей себя и ведут. В рамках целей, как, значит, свергнуть Путина, они себя не ведут, потому что они просто не занимаются такими вещами. Как я уже сказал, это только в фантазии российских КГБшников они могут заниматься. А уж тем более не Ну, в этом контексте мне вспоминается только одна цитата Уинстона Черчилля, который говорил о том, что нельзя договариваться с тигром, когда твоя голова находится у него в пасти. Ну да, логично, как бы с Гитлером же тоже была такая же ситуация, тоже с ним пытались как-то договариваться, его еще немного успокаивать, забалтывать и так далее. Тоже же понимали западные лидеры, что он человек вполне неадекватный. Вот. Но эта тактика не сработала, и в какой-то момент западные лидеры сказали, ну все, деваться уже некуда после нападения Гитлера на Польшу. Теперь будем с ним воевать. Вот как бы я надеюсь, что Путин своим авантюризмом не доведет ситуацию до такого состояния, что приведет мир к большой войне. Все-таки он, с моей точки зрения, конечно, поосторожнее Гитлера. Вот, Гитлер быстро запрягал и быстро ехал. А Путин, он такой довольно медленный чувак, а лет ему уже много, и уже как бы стучится в дверь не то что уж старость, а дряхлость. И поэтому я надеюсь, что он не доведет до какой-то новой большой войны. Но надеяться на то, что Запад его как-то сдержит, тоже я бы не стал, к сожалению. Дякую вам дуже, пане Ігорю Чухсагл. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Игорь Эйдман, российский публицист и социолог, был с нами на прямой связи. Россию не устраивают Минские соглашения, и она требует от украинской власти принятия нового закона. Об этом заявил представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Сергей Гармаш. Давайте его послушаем.
Буквально днями на ТКГ Гризлов заявив про те, що їх вже не влаштовує закон про особливий статус. Вони вважають, що він застарів, хоча саме там записані всі вимоги Мінська. Вони хочуть, щоб ми, погоджуючись і консультуючись із ними, ухвалили фактично новий закон. Вони хочуть план дій, який вони напрацювали, щоб Верховна Рада своєю постановою його затвердила і на виконання цієї постанови ухвалювала закони, які знову ж таки вони хочуть. Ну, естественно, украинская сторона не пойдет на эти предложения террористов в рамках трехсторонней контактной группы в Минске. Это полностью противоречит нашим национальным интересам, но и, с другой стороны, это погружает в полную стагнацию Минские соглашения. Как долго мы будем играть в этот процесс? Вы знаете, я думаю, что как раз к стагнации, собственно, Кремль и стремится. В этом и суть. То есть они закинули новую идею, которую они понимают, что она будет не приветствоваться в Украине, потом она будет долго обсуждаться и так далее, и так далее. То есть все это процесс затягивания, как на мой взгляд. Я уже говорил, что мне кажется, что вся политика по Донбассу построена, она построена на политике измора, что рано или поздно что нам придется уже идти на все эти условия Кремля. Поэтому я бы не рассматривал это как как какую-то серьезную инновацию, вернее, серьезную инициативу. Опять же, в Кремле сказали, что если Украина выйдет из Минских соглашений, это будет путь никуда. То есть хитрость этой стратегии заключается в том, что Россия как бы и призывает, чтобы мы не выходили из Минска. При этом прекрасно понимает всю бесперспективность, понимает отчетливо, что мы находимся в такой патовой ситуации, и она еще больше усложняет этот процесс своими новыми какими-то инициативами, как про закон про особливый статус. Сегодня Сергей Наев, командующий Объединенных сил ВСУ и генерал-лейтенант, заявил, что Россия в любое для нее удобное время может перейти в наступление на юге Украины, но на сегодня признаков наступления в ближайшее время пока нет, сказал он. Давайте послушаем его цитату вместе. Основна мета таких провокацій – це демонстрація сили, безкарності та зухвалості. При цьому зазначеними діями противник намагається мотивувати військове командування операції Об'єднаних сил дати гідну відповідь з одночасною фіксацією порушень з нашого боку. Віталій Шведов, радник голови Луганської облдержадміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації в 2015-2016 роках. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас. Салям алейкум. Да. Как вы в целом оцениваете вероятность на полномасштабное вторжение вооруженных сил России в Украину в ближайшей перспективе? Насколько это реально? Знаєте, я взагалі вважаю, що 14-15 рік, мабуть, це були найкращі їх роки, коли вони ще могли скористатися дезорганізацією в Україні. На сьогоднішній день, навіть при усіх плюсах України, збройними силами, структурою, з економікою, я вважаю, що Росія до широкомасштабних бойових дій просто не готова сьогодні. І ви знаєте, дуже часто нас там лякають, що у разі, якщо будуть майдани в Україні, то це однозначно буде трагедія в Україні, бо Росія скористається. Я вважаю, що ситуація в Росії набагато краща, ніж в Україні. І тому я вважаю, що пряма загроза Україні, вона як такова відсутня. Оце може статися майданом для Москви. В конце августа мы все помним, как в районе проведения операции Объединенных сил обострилась ситуация, и в частности произошел обстрел гражданского сектора Авдеевки. Вот что это было, и видите ли вы тенденцию дальнейшей эскалации на востоке Украины? Вот этими действиями, на ваш взгляд, какие цели преследует Россия? Ви знаєте, це було це лише подача медійно змінюється. Фактично, по лінії розмежування постійно на протязі усього періоду об'явленого перемиря велися бойові дії, обстріли йшли, різні калібри, але це було постійно майже кожного дня. Але просто не все заходило у зведення офіційне.
От. Бо я вам скажу так, що в мене навіть чути, я у Лисичанську живу на цій південній частині міста, і в мене навіть чути ці всі обстріли, розумієте? Але я не бачу їх у зведенні офіційному. Тому я вважаю просто це, по-перше, з одного боку продемонструвати свою волю з боку Росії, з іншого боку помоніторити реакцію України. От. І це головна ціль – помоніторити реакцію України. Оскільки там 82-гі міномети, там стрілецька зброя, вона використовується постійно. А більш великі калібри, вони рідше використовуються. І коли великі, зовсім великі калібри, то це якраз бажання помоніторити, розумієте? А як Україна буде реагувати? А чи готова, а чи не готова? От. Тому це просто провокація з метою моніторингу ситуації, і не більше. Пане Виталию, объясните, пожалуйста, нам ситуацию с условиями ведения ответного огня украинскими военными в районе проведения операции Объединенных сил. Когда они имеют такую возможность стрелять в ответ после такой провокации? Кто дает эту команду? Кто это решает? Как это происходит? Знаєте, раніше це була чітка команда там приймати рішення на місці. Да? Це я вважаю, було 14, 15, 16 роки, коли рішення приймалося на місці командирами і бійцями. І я вважаю, ця ситуація найбільш правильна. Але з Мінським процесом навіть ввели штрафні санкції відносно бійців, відносно зворотнього вогню. І більш того, я вам скажу, що не знаю, наскільки це правда, але бо я не військовий, я спілкуюся лише з військовими, то я навіть чув від військових, що навіть є премія там в розмірі 7 тисяч гривень за те, щоб військові не відкривали вогонь у відповідь, розумієте? Тобто я не беруся стверджувати, що це 200% інформація, але так кажуть самі бійці, розумієте? І це я вважаю просто сором, коли бойцю кажуть, що твоє життя під загрозою, але ти не маєш права відповідати. За це ми дамо цю місяцю 7 тисяч гривень, розумієте? Оце така позиція і державна політика. Вот вы сказали про переговоры, про Минский процесс, про нормандские форматы. Вот в Украине, в Киеве руководство говорит о том, что у нас там режим тишины, который нужно... Вы пропадаете, я вас не чую. Алло, слышите? Да. Вот вы сказали про Минский процесс, про нормандский формат. Руководства Украины говорит о том, что мы придерживаемся режима тишины, к этих договоренностей и так далее. Вот на ваш взгляд, сейчас в нынешних условиях, в нынешней реальности, можно ли в рамках нормандского ли, минского ли процесса добиться урегулирования войны на востоке Украины? Или же освобождение Донбасса, деоккупация наших территорий – это исключительно вопрос, который лежит в военной плоскости? Ви знаєте, я вважаю, що це такий комплексний підхід повинен бути. І дипломатичний, і політичний, і військовий. І військовий, мабуть, переважно. Чому? Тому що з того часу, як Росія об'явила про проведення виборів і підтягнули туди мешканців непідконтрольної території, роздавши паспорти і все інше, фактично Росія легітимізує своє знаходження на тій території. І я вважаю, що найкращий варіант, взагалі Мінськ – це тупіковий варіант, його не потрібно було взагалі розпочинати. Я вважаю, що Україна більше програла від Мінська, аніж чогось отримала. Нормандський формат, він фактично Мінськ не змінює. Це той самий Мінськ, але просто інший майданчик. Потрібно змінювати підходи і принципи врегулювання. Я вважаю, що у нас є чудовий Будапештський меморандум. Якщо є гаранти, там великі країни, то вони мають забезпечити контроль нашого кордону, а всі питання всередині країни ми вирішимо самостійно. І тут уже якраз включається і військовий формат, і політичний формат, і дипломатичний формат. Дякую вам дуже, пане Виталию. Чохсагну, что нашли время и подключились к нам в эфир, ответили на наш вопрос. Віталій Шведов, радник голови Луганської облдержадміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації в 2015-2016 роках. Пане Дмитро, что скажете относительно заявлений Наева, который говорит о том, что Россия в любой момент может начать полномасштабное вторжение в нашу страну? Действительно ли это так? Я,
честно говоря, очень сомневаюсь, что такой сценарий возможен. Россия определенно, я думаю, что какие-то планы по провокациям есть, и, возможно, я бы не исключал, что именно с этим связан отказ в продлении миссии ОБСЕ, для того, чтобы, в общем, можно было эти провокации осуществлять. Но, опять же, через призму народного ополчения. То есть лично Россия, я очень сомневаюсь, что она будет светиться и так далее. Во-первых, она отрицает свое там присутствие, во-вторых, и так, имея международный имидж агрессора, так подставляться, это должны быть очень серьезные причины для таких действий. Возможно, такой бы причиной могло бы быть, а может и нет, звучали, да, такие идеи о размещении баз НАТО на территории Украины. Вот это, кстати, на самом деле очень, на мой взгляд, правильная инициатива. Это уже давало какие-то гарантии безопасности. Но примечательно то, что в Кремле почему-то считают, что мы не можем на территории собственной страны делать, как мы считаем нужным. То есть они категорически заявляли... А нам нужно на это обращать внимание, на то, что заявляют в Кремле? Вообще нам не нужно, но нужно думать о последствиях. То есть я так понимаю, что как минимум мы увидим тогда хорошее обострение на Донбассе. Я не думаю, что там прям интервенция военная прям в глобальном масштабном смысле, но, допустим, расширить то, о чем мечтают сепаратисты, расширить территорию свою Донецкой и Луганской области до административных границ, как это было примерно, то есть расширить до этих границ области, вполне попытка может быть. Поэтому тут нужно просто, конечно, мы должны сами думать о будущем, сами должны принимать какие-то шаги, но нужно оценивать риски, безусловно. То есть... А какова вероятность того, что западные партнеры в этом плане нас поддержат? Потому что вот политическое руководство Украины говорит о острой необходимости предоставления Украине военного оружия, в частности, американских зенитно-ракетных комплексов «Патриот», в особенности на фоне тех событий, которые происходят на Востоке, обострения, и на фоне того, что вот мы слышали недавнее заявление о том, что Россия готовит инфраструктуру под размещение ядерного оружия уже на территории оккупированного полуострова. Вот насколько в свете всех этих событий вероятно то, что Америка предоставит Украине «Патриоты»? Я думаю, что это вполне возможно, тем более, что мы знаем, что военная помощь увеличена, да, в бюджете на 2022 год, по-моему, на 300 до 300 миллионов. Да. И вот хороший момент вы сказали насчет ядерного потенциала, да, Крыма. Я думаю, что в планах Путина такие мысли есть, и такой план есть, тем более, что стратегически это логично и выгодно, как государство, я имею в виду России. И тут хотелось бы добавить, отметить, что как раз в качестве инструментов влияния на Запад, который, чтобы нас поддерживал и противодействовал этой российской агрессии, нужно как раз искать правильные месседжи, правильные аргументы. И вот как раз нужно подчеркивать риски того, что на полуострове появится ядерное оружие. И на это обязательно среагируют как минимум США, на это обязательно среагирует Великобритания. То есть на это уже будет реакция серьезная. Поэтому я хотел сказать, что вот, нужно именно находить такие инструменты, такие месседжи доносить, которые Западу будут говорить о том, почему им будет плохо. Не жаловаться, почему нам плохо, а почему им может быть плохо, если дальше ничего не предпринимать. И мне кажется, что вот вокруг этой темы можно было хорошую какую-то информационную кампанию начинать, тем более, что рано или поздно, я думаю, там появится ядерное оружие. Официально, неофициально, может, это будет и так далее, но я думаю, что такие планы есть. С военной точки зрения это как бы в этом есть сенс. Вот многие аналитики говорят о том, что в связи с соперничеством, скажем так, и между Соединенными Штатами Америки и Китаем Украина отходит на задний план. Это так, по-вашему? Украина, конечно, сейчас их США волнует меньше, да, противостояние действительно есть, плюс на фоне усиления китайского влияния создается же новый военный союз между Австралией, США и Великобританией. Да. То есть, безусловно, это говорит о том, что их этот момент волнует больше. Скажем так, Украина, наверное, мне кажется, что в понимании Штатов, вот они как-то мониторят ситуацию. Если особо ничего не изменилось, то, как
идет на самотек. И они занимаются более глобальными, для них более важными вопросами, такими как вот с Китаем, тем более, что когда Пекин, да, эта история с Шанхаем, ну, то есть, по большому счету, они подмяли под себя этот финансовый, ну, то есть, достаточно серьезный такой финансовый город, я имею в виду, где много проводилось операций, там, с ценными бумагами и так далее. То есть, и, естественно, вот это укрепило позиции Китая в на международной арене. И, естественно, это не нравится Штатам. А как вы думаете, Соединенные Штаты Америки не переоценивают Китай? Я тут, наверное, им виннее, у них же есть какие-то там разведданные и так далее. Я думаю, что основания для этого есть. Китай, экономика у Китая постоянно растет. Плюс... Китай серьезнее противник для Соединенных Штатов Америки, чем Россия сейчас? Я думаю, что тут больше волнует не военный потенциал Китая, а именно экономическое соперничество. Потому что Китай имеет все перспективы стать вместо США сверхдержавой номер один. То есть здесь здоровая идет геополитическая конкуренция за статус сверхдержавы, которая, в принципе, является главной, да, лидером. Вот, поэтому вполне оправданно. И, ну, естественно, в ракурсе любого противостояния, любых конфликтов, конечно, нужно учитывать и военный, и оборонный потенциал. Поэтому и создается вот этот новый союз для контроля в этом регионе, в Тихом океане, ну, против Китая. Раз уж мы затронули эту тему, давайте тогда на ней остановимся и подробнее обсудим с следующим экспертом, который подключится к нам в эфир, Олександром Краєвим, експерт-американіст Ради зовнішньої політики українська призма. Пане Олександр, вітаємо вас. Салям алейкум. Так, добрый день, валейкум ассалям. Да. На днях стало известно, что Франция отзывает своих послов США и Австралии для консультаций в знак протеста против оборонительного соглашения, которое заключили две страны совместно с Великобританией, которое уже назвали AUKUS, да, если я не ошибаюсь. Расскажите, пожалуйста, нам, пане Александра, что произошло? Что это такое, что это за соглашение и почему оно вызвало такую реакцию Франции? Алло, слышите? Угу. Да, пожалуйста. Да, слышу. У французов, по сути, есть одна главная претензия. Они с австралийцами несколько лет прорабатывали большой договор по созданию подводного флота. Франция должна была поставить Австралии до нескольких десятков, по некоторым данным, а по другим данным около десятка, под субмарин на атомном топливе, ну, атомных подводных субмарин, как их называют, которые не должны были располагать ядерным потенциалом, но которые бы действительно сделали из Австралии мощного регионального игрока. И проблема для французов заключается в том, что фактически на этом контракте, который сейчас разорван, они потеряли больше 30 миллиардов долларов. По некоторым данным, ну, скажем, BBC говорит 30 миллиардов, другие источники говорят около 70. То есть для Франции это не только потеря, скажем, то, что союзники без нее договорились о важном стратегическом соглашении. Для нее это абсолютно ощутимые финансовые потери. И потому действительно можно понять, почему французское правительство так реагирует. Угу. То есть можем ли мы сказать, вот как говорят многие аналитики, что Байден сейчас все свои силы перекинул на Китай, а вот остальные все вопросы это такие второстепенные, он в принципе от Дональда Трампа в этом плане ничем не отличается, Европейский Союз для него уже не интересен, и все он уже делегировал Германии, вот чтобы Германия этим всем занималась, а его все силы будут направлены на противостояние с Китаем. Как вы считаете? В этом плане Байден действительно не отличается от других американских президентов с конца холодной войны. Они все так или иначе пытались бороться с Китаем, просто разными методами. И в этом плане я не думаю, что Байден, скажем, покинул Европу. Или я не думаю, что Байден, скажем, отказался от других направлений внешней политики. Просто все эти направления фактически были сведены к противостоянию с Китаем. Мы видим, что отношения с Россией воспринимаются как недопущение сближения Москвы с Пекином. Мы видим, что отношения с Европейским Союзом, и особенно с Восточной Европой, воспринимаются как недопущение Китая на европейский рынок и на сотрудничество с Евросоюзом. То есть фактически это не изменение только лишь на Китай, это подстройка всей внешней политики на противостояние Китаю. Угу.
И где в этой всей истории Украина, наша ситуация, как, на ваш взгляд, это все, что происходит сейчас между Соединенными Штатами Америки и Францией, которая, кстати, входит в состав нормандского формата, может отразиться на нашей ситуации на Украине? Для Украины это просто такой себе, я бы сказал, призыв определиться. То есть мы чудесно помним, как наша власть пыталась заигрывать с китайской тематикой, пыталась показать Соединенным Штатам, что мы можем найти еще где-то союзников, что мы можем вроде как развиваться и в восточном векторе. Этот весь вопрос должен нам показать, что мы должны определиться, какой нарратив нас устраивает, какое сотрудничество для нас окей. И мы должны понять, какое место мы занимаем в стратегии каждой из сторон. То есть и у Китая есть региональная стратегия Восточной Европы, и Соединенные Штаты сейчас формируют соответствующую стратегию. И нам фактически нужно сформировать свое собственное видение и свое собственное позиционирование относительно каждой стратегии. То есть для нас эта ситуация и ситуация в отношениях Франция-США и много других подобных ситуаций, которые мы пропускаем мимо, как будто это не украинский вопрос. Для нас это, в конце концов, каждый раз одна и та же тема, что мы должны сформулировать адекватно свою собственную внешнюю политику, что мы должны адекватно понимать не только, что выгодно, а что невыгодно, а что отвечает нашим стратегическим интересам, а что нет. Потому напрямую, отвечая на ваш вопрос, напрямую я не вижу, как бы это повлияло на какие-то определенные факторы или форматы решения украинских кризисов и украинскую внешнюю политику. Стратегически для нас это должен быть действительно триггер, и мы действительно должны взять это как один из факторов, один из катализаторов развития нашей стратегии внешней политики. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чухсагун, что нашли время и подключились к нам в ефір. Олександр Краєв, експерт-американіст Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. А гостем нашої студії був Дмитро Воронков, політолог, керівник інтернет-спільноти «Україна в ЄС». Дякую вам дуже, пане Дмитро. Чухсагун, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Спасибо. А мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на 5-6 минут. Далее эфир телеканала АТР мы продолжим обязательно, но уже на крымско-татарском языке. Коршкенч.